Нынче ветрено, и волны с перехлестом. Скоро осень, все изменится в округе. Смена красок этих трогательней постум, чем наряда перемена в подруге. Дело тешит до известного предела. Дальше локтя не пойдешь или колено. Сколь же радостней прекрасное вне тела. Ни объятия невозможны, ни измена. Посылаю тебе постум эти книги, что в столице мягко стелят, спать не жестко. Как там Цезарь, чем он занят? Все интриги, вероятно, до обжорства. Я сижу в своем саду, горит светильник. Ни подруги, ни прислуги, ни знакомых. Вместо слабых мира этого и сильных, лишь согласное гудение насекомых. Здесь лежит купец из Азии, толковым был купцом он. Деловит, но незаметен, умер быстро, лихорадка. По торговым он делам сюда приплыл, а не за этим. Рядом с ним легионер под грубым кварцем. Он в сражениях империю прославил. Сколько раз могли убить, а умер старцем. Даже здесь не существует постум правил. Пусть и вправду постум, курица не птица, но с куриными мозгами хватишь горя. Если выпало в империи родиться, лучше жить в глухой провинции у моря. И от Цезаря далеко, и от вьюги лебезить не нужно, трусить, торопиться. Говоришь, что все наместники ворюги, но ворюга мне милее, чем кровопийца. Этот ливень переждать с тобой, Гетера, я согласен, но давай-ка без торговли. Брать сестерцы с покрывающего тела все равно, что дранку требовать у кровли. Протекаю, говоришь, но где же лужа? Чтобы лужу оставлял я, не бывало. Вот найдешь себе какого-нибудь мужа, он и будет протекать на покрывало. Вот и прожили мы больше половины. Как сказал мне старый раб перед таверной, мы, оглядываясь, видим лишь руины. Взгляд, конечно, очень варварский, но верный. Был в горах, сейчас вожусь с большим букетом. Разыщу большой кувшин, воды налью им. Как там в Ливии мой постум? Или где там? Неужели до сих пор еще воюем? Помнишь постум? У наместника сестрица. Худощавая, но с полными ногами, ты с ней спал еще. Недавно стала жрица. Жрица постум и общается с богами. Приезжай, попьем вина, закусим хлебом или сливами. Расскажешь мне известие. Постелю тебя в саду под чистым небом и скажу, как называются созвездия. Скоро друг твой постум, любящий сложение, долг свой давний вычитанию заплатит. Забери из-под подушки сбережения, там немного, но на похороны хватит. Поезжай на вороной своей кобыле в дом Гетер под городскую нашу стену. Дай им цену, за которую любили, чтоб за ту же и оплакивали цену. Зелень лавра, доходящая до дрожи, дверь распахнутая, пыльное оконце, стул покинутый, оставленное ложе, ткань, впитавшая полуденное солнце. Понт шумит за черной изгородью пиней, чье-то судно с ветром борется у мыса. На рассохшейся скамейке старший Плиний дрозд щебечет в шевелюре кипариса.